Итак, для понимания питательной ценности компоста предлагаю вам сравнить лук, который растет на, давайте скажем так, средненькой земле, вот такой вот он имеет размер сейчас, и сравнить лук с этого же огорода, который растет на хорошо удобренной компостом земле. Тут вот на кирпичах сидит мусик, но, впрочем, именно к луку это не имеет отношения. А вот, собственно, лук, посаженный примерно в то же время, но на том участке, который я щедро посыпал компостом. Просто сравните, насколько он больше. Он действительно огромен. Уже вот даже внешне это видно прекрасно, да? А дальше там уже компоста особо не было. И там, собственно, все намного более мелкие размеры имеет. Так что компост действительно имеет немалую ценность как удобрение.